Вітаю вас. Ви дивитесь програму Час інтерв'ю. Мене звати Андрій Сусленко. Сьогодні у нас у гостях Тимофій Мілованов, новий президент Київської школи економіки та один із співзасновників Вокс Україн. Вітаю вас, Тимофій. Здравствуйте, з вами хочу поговорити про стан освіти в Україні і про майбутнє взагалі освітнього поля. Чи можете ви оцінити стан стан освіти сьогоднішньої української чи добре над реформами попрацювала команда Сергія Квіта? Мне сложно сказать, то есть определенные реформы делаются, что-то происходит. Вот мы даже видели, потому что сейчас есть научно-методические комитеты, которые пытаются, или национальные методические комитеты, которые пытаются выработать новые стандарты образования. И просто по поиску мы видим, что Министерство очень сильно старается найти хороших людей, даже в тех отраслях, где таких людей нет. Это маленькая часть говорить о том, что вот, как бы принципиально украинская система образования изменилась, конечно нельзя. Если будут изменения, они как и во всем остальном они займут ну, может даже десятилетия. А принципові зміни, про що йде мова? Ви багато років викладаєте в Сполучених Штатах, ви викладали в Європі, і ви неодноразово давали коментарі різним українським виданням стосовно того, яким ви хотіли бачити українську світу. Якщо упрощати, так от є, можна дивитися на ліву модель і на праву, ну от як в економіці є ліва і права, да? тобто, і можна розглядати, якова роль міністерства, наприклад, повинна ли у нас бути система образування, де міністерство має мінімальну роль і на самом деле, В основном между собой учебные заведения конкурируют. Мы говорим про высшие учебные заведения. Конечно, на уровне среднего и образования это более сложно, потому что там конкуренцию ну, очень сложно вести. Правительство должно поддерживать государство. Но, а есть модель, где Министерство образования может быть очень сильным и, соответственно, стандартизировать на национальном уровне. Да? И, и, и та и другая модель, они имеют преимущества и недостатки. Вот модель, где между собой идет конкуренция отдельных университетов, она займет, она, ну, она мне приемлема, она мне нравится, потому что я, в принципе, в этой модели вот вырос, да. Мне кажется, она более устойчива, но она намного более медленна. В том плане, что если у нас сегодня в Украине есть 3, 4, 5, 10, 15 университетов, которые более не менее могут выйти на мировой уровень, ну, подтянуться, да, на протяжении 10 лет, скажем так, из 270-300 университетов, да. Поэтому до тех пор, пока это вот дотянется, до, ну вот, ну вот эта конкуренция затянет массово все украинские университеты, это наверное пройдут десятилетия. В то же время, если бы, э, у нас есть очень сильное министерство образования, оно может навязать стандарты, ну, командным методом поменять и поднять уровень. Но опять же, если они сделают это неправильно, они на, все, на, все, на всей стране поменяют это неправильные какие-то результаты. Или будет плохой министр, или будут плохие люди в центре. Соответственно, в, ну, во всей стране будет плохо. То есть есть преимущество, есть недостатки обоих моделей. Одна из ключевых идей реформирования Министерства освіти и взагалі освітнього поля с Рим квітом была такой, что автономії університетів, автономії навчальних закладів будуть збільшуватися максимально, аби держава могла меншим чином впливати. Чи, Як ви думаєте, чи вдалося цього досягти? Ну, мне кажется, що еще пока нет. Хотя определенные изменения есть. То есть, действительно, и законодательство поменялось, действительно, университетов есть. и будет больше автономии. Мы видим, что университеты, например, начали искать какие-то более нестандартные методы, новые вещи, они более open-minded. Я лично общаюсь с несколькими достаточно интересными программами в университетах. Они хотят ищут что-то новое. То есть есть, есть какое-то движение, есть. Но мне кажется, это как и укра... реформы в целом в Украине. Да? Нам надо настолько вперед скакнуть... А ми делаем вот эти маленькие шашки. Возможно, эти шашки, они как бы закладывают фундамент для того, чтобы со временем былися принципіальні і быстрі зміни. Ну, мне кажется, что это, ну, как бы мы идём не очень медленно. Мы не рідко намагаємося з нашими гостями порівняти освіту в Україні, наприклад, 5-10 років тому і сьогодні і спрогнозувати рівень освіти через 5-10 років. Тобто ви могли би також свого досвіду, досвіду показати нам відмінності між українською освітою 5 років тому чи 10 і 5 в майбутньому. Ось вот смотрите, то есть можна питатися систему образование каким-то образом исправить, да? Но это как пытаться вот исправить производство хліба, якщо потребитель не хоче хороший хліб покупать. То есть мы, конечно, можем поставить новую технологическую линию. Ее можно поставить там через правую модель, когда мини пекарни конкурирует, а можно ее через Советский Союз модель Союза, когда там в индустриализации мы поставим самую современную модель. Но если хлеб не хотят хороший кушать, то это просто вы, выброшенные деньги на ветер, да? И оно работать не будет. А где есть запрос на образование? Образ, запрос на образование прежде всего ну, вот такой концептуально философский должен идти от общества. Где люди хотят просто получать образование. А тобто, вот второ... зачало люди, назначают да, украинцы да, мая да, показывают им свои бажания да. навчататься. Да, вот люди хотят разобраться, да, И они хотят. И это есть, но оно все-таки ну, не, это не является сегодня приоритетом для человека. Сегодня для человека является приоритетом для большинства украинцев: является работа. Хорошая, качественная работа. Тобто, карьера. Это, конечно, карьера, ну даже даже не карьера, даже вот когда человек выходит из университета, где Что ему этот университет дает прагматически для того, чтобы у него были лучшие шансы попасть на хорошую высокооплачиваемую работу? Сегодня люди в Украине, ну, у них не очень большие зарплаты, особенно в условиях кризиса. Да? И поэтому образование должно прежде всего для большинства украинцев выполнять прагматическую функцию, давать им навыки необходимые на рынке для того, чтобы они работали в хороших местах. И это необходимо в целом для экономики тоже. Потому что если университетская система будет давать нужные навыки, то это даст базу для того, чтобы экономика развилась. Вот у нас сейчас произошла макроэкономическая стабилизация в стране. То есть, если год, назад, год назад у нас в марте просто валилась гривна, и не были уверены, что произойдет через месяц, да, будет ли вообще экономика существовать. То сегодня мы видим, что, например, курс более-менее стабильный, казначействе есть какие-то деньги, налоги какие-то платятся, зарплаты платят. Конечно, но у нас нет роста. То есть предпосылки для роста есть, а роста нету. Почему? Потому что сама система экономическая очень слаба. То есть она не может воспользоваться этой макроэкономической стабилизацией, чтобы вытолкнуться обратно и построить рост. Это связано прежде всего не только там с олигархами, с коррупцией, с какими-то а политическими, с, с некомпетентностью основного ну labor force, да, вот трудовой персонал у нас, к сожалению, сегодня не имеет навыков, которые необходимы. Кто ну, не свиты, не было знаний. Да, то есть университеты в целом учат чему-то другому. То есть вот человек, который получил университетский диплом, он сегодня, этот университетский диплом не является чем-то таким, что работодатель хочет, вот, вот, вот смотрите, вот мне вчера я разговаривал с кем-то из банкиров, и мне привели э, в, пример Польши, где какой-то департамент финансовой стабильности или надзора из одного университета нанимают людей. Вот они хотят людей из того университета, потому что там лучшая программа в этом направлении, в Польше, и они готовят очень сильных надзорщиков или людей, которые стабильностью занимают. У нас нет, у нас что, что один университет, что другое, что экономист, что юрист человек потом идет и работает в пиар, например, или работает в, ю, в юриспруденции, или получил диплом бакалаврата или еще чего-то по, по юриспруденции, а работает, например, налог, налоговиком. Да? То есть эти вещи зачем тогда получать? То есть это говорит о том, что сегодня функция диплома, она, она что? То есть огромные ресурсы и время, прежде всего, людей тратится на, на непродуктивную вещь. Думаю, да? Мы 6 лет э, навчаемся, чтобы стать магистрами, В якійсь спеціальності а потім не використовуємо ці знання і працюємо абсолютно іншій сфері. Очень в часто такое происходит. Да, ну нельзя говорить, що вот смотрите модель э, liberal arts, дана не, не ну то есть нельзя так тоже передавлювати, Это не ПТУ, да что мы готовим людей там с Да, мы не слесаря готовим, ми готовим людей, которые умеют думать. То есть сегодня кто должен, нужен в, ну, на рынке труда? Человек, который умеет добиваться результатов, да? которому можно делегировать задачи, и он сам разберется, он проявит инициативу, он почувствует а, ограничения, он, он а, пройдет на, на лезвие ножа, пробалансирует между различными какими-то политическими интригами внутри организации, он сделает что-то новое, он сделает сам. Этому в университетах не учат. Три дня назад был в Филадельфии в школе. Там ребенок, я разговаривал, ему 5 или 7 лет. Мы пришли покупать ему игрушки. Он, он говорит, я хочу это. Мама говорит, нельзя. А он говорит, give me choices дайте мне выбор. Я требую выбор. Хорошо, он, наложил, он сам требует выбор. Ему так учат в школе, что всегда есть choice, всегда есть выбор. Это первое, чему их учат. Что есть выбор. Да, надо понять, какие есть ограничения. Ну, и мы договорились, что у него есть там, 30 долларов, потратить это. Вот в этих 30 долларов он себе выбирал, что хочет. А у нас нет выбора? А у нас, смотрите, как построено. Вот учебник. Вот этот учебник надо выучить, и на экзамене его надо передать. То есть у нас не, стоит постоянно на том, что у меня есть выбор, и Um, и в рамках этого выбора мне надо какую-то функциональную задачу выполнить. Мне надо просто выполнить задачу, которая мне надо репликейт. Да? То есть я машина, которая должна сделать... Вот меня научили там этой теореме, или это эссе, или тут какая-нибудь историческая перспектива. Я мой продат да, я прочитал. Да, вот. Да. И, и, это, а это не нужно в современном мире. Потому что в современном мире вот вещи, которые можно репликейт повторить, они будут автоматизированы роботами через какое-то время или программным обеспечением. Ну, а лишь так Така система освітня вже десятки років ще з радянського союзу трималася і, і в Україні. А і вона й досі тримається. Я ще вчився за схожою системою. мені так да, здається, а, а вона може змінитися загалом. Що вона, вона до змін... Так що генерація, генерація має пройти. Друга генерація має проти вопроса тринка дознеті. Паймайте дось, якби сьогодні що відбувається, що. Люди, которые могут себе позволить, они отправляют людей в Польшу, например, или даже в Германию. На обучение, да. Так, да, да, да уже, там, если несколько тысяч долларов платить, уже можно человека в более-менее приличном вузе европейском отучить. Да? Очень много мы такого видим. Мы, ну, я лично смотрю... Да, раз в мисс навчания изменяются. Да, конечно, все это меняется, и поэтому мы видим, что конкуренция идет не внутри Украины, да, а вот ну, многие со мной в этом плане будут не согласны. И они правы, что, конечно, человек из Черновцов не, не уедет там в Польшу чаще всего. Только элитная часть может быть, богатые люди. То есть наша задача, конечно, тут есть необходимость для ну, какого-то центрального вмешательства, для Министерства, например. Одна из важных задач, нам надо дать возможность получить хорошее образование всем людям. А как вы собачьте в наших умовах 40, 42 миллиона людей? Ну, смотрите, конечно, у нас нет ресурсов, чтобы дать хорошее образование. Но как минимум надо попытаться выровнять, ну хотя бы информационно, да, чтобы человек, который вот если в Черновцах есть талантливый человек, или даже в селе в каком-то, в горах, да, есть талантливый человек, чтобы система средней школы и система университетов отбирала этих людей, да. Мы, мы видим, вот я смотрю докторов экономических наук, большинство на Западе, которые украинских получили, они в основном выходцы из больших городов. Из Киева, в основном, Одессы, иногда Харькова. Это свидетельствует о том, что если человек родился, например, в городе Чертков, то у него просто принципиально сразу шансов быть успешным в жизни меньше это должно измениться этом этим нужно заниматься на уровне государства это значит надо среднюю школу чистить и э, а, у... давай тогда детальнее что значит чистить это это означает что человек в школе должен э, продвигаться на основе ну, вот меритократии, да на основе его ума а не на основе того насколько он лоялен преподавателю или насколько он нравится преподавателю да то есть но ну, это прежде всего качество преподавателей то есть возможно нужно меньше школ потому что нету ресурсов они может быть больше вот мне удивительно, что у нас такие маленькие школы. В, в, в американской школе в средней там тысячи обычно учеников. Там нету таких школ, где в классе будет 5-10 да, учеников. Это, это очень редко. Классы намного больше. Это уже богато. Вот знаете, вот, вот, вот в эту школу, в которую я заходил, там в классе будет человек 30-40. Да? Филадельфия. Да, в Филадельфия. 26 тысяч долларов в год это стоит на человека, на ребенка. 26 тысяч. То есть больше Дитина, двух, за 1,5 Да, даты Родители платят, платят 26 тысяч долларов. да, То есть это такого плана. То есть затраты надо понимать, что качественный... То есть мы учим детей. Мы учим детей, мы формируем будущее страны на, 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 массово. Да? Это люди, вот то, чем, как мы их научим думать, даже мы, не важно, что мы их научим, что там Иосиф Сталин родился в таком горе, э, году, а э, Кеннеди родился в таком году. Это, это в Википедии, любой сможет посмотреть, это будет легче и легче. Скоро телефоны нам будут подсказывать, что нам нужно знать. Это не, это не важно этому учить, важно научить людей думать правильно. Не то, что правильно, вот правильно, а, аналитически. Думали. Да? Вот я немножко так прыгаю, но вот я своим студентам задал вопрос, в чем разница, как они сочинения пишут в Украине, вот я помню, как я сочинения писал, и как они пишут в, э, в США. Их пытаются подтолкнуть, критиковать. Э, Критичное мышление. Да, просто. critical thinking, да, analytical thinking, critical thinking, постоянно вот такое испытал. И нам этому надо научить детей. Это стоит дорого. Это не каждый может научить. Нельзя взять преподавателя, прогнать его. Ну вот простого человека, прогнать его через какой-то педагогический университет. Да, можно научить его преподавать по кальке какие-то вот. Такая mm -hmm. вот, вот, вот из него робота, из него хороших солдатов делать, хороших, вот знаете, хороших ребят, которые там шахтеров, которые знают какие-то технические вещи. Да? А критическое мышление, аналитическое мышление очень сложно преподавать простому человеку. Это надо уметь преподавать, это сложно. И вот, например, опять же, вот э, в стейт-колледже я жил, там, э, там очень хорошая школа. Туда человек не может попасть, пока он 10 15 лет в более плохих школах не преподавал. Да, их вот, отбирают, да, да, да. Их отбирают, их всех тренируют. То есть, надо, надо виращувати прежде всего учителей. А це як ви дорого? це бачите? Це це справді дорого, але це що має педагогічний наш виши навчальний заклад, наприклад, Драгомана Варківки на метро університету є. Це він має змінити підхід до, до навчання. Нет я, буты... нет, я думаю, что так сложно. Державный ривень. Вот смотрите, вот я приведу пример Германии, где более централизованная система. Это не не американская система. То есть вот э, германская система там я могу рассказать про департаменты экономики. Я опять прыгаю на высшее образование. Но это в принципе иллюстрирует э, тот же можно и со средней школой делать. До где-то 2000-х годов там реально было 3-4 департамента очень сильных. Последние десятилетия или два э, немецкая система от министерства решили достаточно большие средства выделять э, департаментам на основе их performance. То есть, вот есть общее финансирование, а есть еще шапка там 10% или 20% э, на основе того. вот они И Какие программы. результаты они достигают? Да, да, да. То есть, это преподавание, это новые программы, это качество ученых, какие-то такие вещи, да, в университетах. И это привело к тому, что вначале эта первая четверка захватила деньги, потом, потом кто-то рядом захватил. И сегодня у нас имеется где-то 10-12 департаментов, которые очень сильны. То есть то, что им не удалось построить вот за несколько десятилетий централизованной системы, они вот этим вот небольшой маржой, да, до 10-20% ну, грантовой системы, они смогли вытянуть. То есть у каждого декана сегодня есть мотивация, мне надо каким-то образом финансировать, я хочу получить еще миллион евро. Да? Что мне для этого надо? Результат этого потрібен. человека возьму, вот этого, смоню его с того места. То есть за хорошими преподавателями должны начать гоняться. Если за ними начнут гоняться, соответственно, каждый преподаватель будет понимать, что если он становится хорошим преподавателем, у него есть карьера, у него есть лучшая зарплата, у него есть будущее, пенсии, обеспеченная жизнь. Это звучит как бизнес. Да. В это бизнес. То есть вы хотите сказать, что освита тоже может быть бизнесом, и будь-якая Свита в Украине в том числе может быть платная. Ну, кто-то платить за это должен. Вопрос, кто за это? Возможно, вот мы говорили про равные возможности. В некоторых регионах, в некоторых местах должны, должно платить государство налогоплательщики, да, и перераспределять. Вот и будет более бедные села, Мы хотим, если там родится Эйнштейн, мы хотим, чтобы этот Эйнштейн все-таки получил образование и изменил страну. Нашу или другую, нам все равно. Мы хотим, чтобы этот человек был, вырос и повлиял на общество, да? Поэтому, если у него сегодня нет денег пойти в школу, необходимо, чтобы общество дало эту возможность но в то же время необходимо чтобы люди платили за себя да потому что если сегодня студент идет в какой-то грубо говоря университет здесь x да, который совершенно плохого качества он там сидит переписывает и за это платят огромные деньги а, не да? да то есть зачем это это можно закрыть это просто эти плохие места надо закрыть деколька хвилин про бизнес Декільше. на самом чинец вы учёбите теперь киевскую школу экономики яка Дає можливість отримувати бізнес освіту. MBA. в Україні є декілька серйозних бізнес шкіл, і за останні роки інформація про випускників все ширше і ширше стає. Ми бачимо надзвичайно цікавих інтелектуалів, які виходять з цих шкіл. Мене два з питання. Чи бачите ви майбутнє за розвитком mba програм в Україні бізнес шкіл, бізнес програм загалом? І звідки ця потреба виникла? Ну запрос на бізнес-образування є в усьому мірі, і він дуже високий. как и на уровне MBA вот, в рамках стандартной университетской схемы, так и на уровне Executive MBA, когда люди уже получили опыт и вернулись. Этот рынок будет развиваться и очень сильно. Это, наверное, самый Самый лакомый кусочек, самый такой кусок, который легче всего ну вот сейчас вот поднять. То есть в него я думаю, будут заходить университеты и должны заходить. Я удивлен, что такие университеты, например, как Киевский университет, или КПИ, или еще какие-нибудь, не очень агрессивно строят бизнес школы. Вот в принципе, это не на сегодняшний день это не очень большая инвестиция. Вот. И я еще удивлен, что нет вот борьбы за, за бизнес факульти, да, за ними должны, у них зарплаты сейчас должны вылететь наверх, потому что в Украине может быть а, 10-20 человек, которые настоящие бизнес факульти, настоящие. Не люди, которые успешно достигли опыта чего-то в бизнесе и могут про это рассказать а, на лекции. Это не бизнес-образование. Настоящие люди, которые знают, которые поменяют Мировоззрение человека, который десять лет проработал или 5 с бизнес-опытом, активирован пришел поучиться, ему на этот весь опыт наложили структуру. Да, и, он стал, и он вышел на более высокий уровень. Да, он был менеджмент среднего звена а теперь он стал visionary, да, менеджмент. Потому что он ему помогли собрать этот опыт. Это опять же крайне сложно. Но такие люди есть. В Украине их очень мало, но их зарплаты скоро взлетят, если будет рынок развиваться. Про власне то, что развиваться про сам рынок, декілька ключевых причин, и мають. А, це рынок а, розвивати, Если у нас пройдут реформы и средний, средний бизнес разовьется и будет продолжать развиваться. И они не начнут между собой конкурировать. Они конкурировать начнут за таланты. Им нужны будут хорошие умные. Как только они начнут конкурировать за таланты, они начнут выбирать ручками вот хороших выпускников. Как только они начнут хороших выпускников выбирать ручками, университеты почувствуют, что они могут говорить: вот смотрите, мои студенты, которых мы выпустили, пошли туда А, Б, С, зарабатывают 100 тысяч долларов в год, а студенты соседнего университета работают в Макдональдсе, ну грубо говоря, да. И, соответственно, давайте идите ко мне платите мне деньги. Да, и университеты станут богатыми. То есть это заработает. Это должен украинский бизнес, особенно средний, заработать массово. Как только он заработает, когда... Вот, вот сегодня нам, грубо говоря, у нас там 10 тысяч успешных бизнесменов, да? А у нас 45 миллионов людей. Когда у нас будет запрос на 100, на 200, на 300 тысяч, тогда образовательная система сама подтянется. На этом мы пропоную завершить. Тимофей, дякую вам. Успехи вам у новой работе и в деятельности Vox Ukraine. Дякую.